Вот эта вся политическая проституция и вот этот политический блуд, который сегодня в Гагаузии действует, это все результат труда одной дамы, которая любит наряжаться в белые одежды. Вот мы докатились до этого. Это мы позволили, чтобы с нами так разговаривали. Это мы своими действиями способствовали тому, чтобы к нам так относились. Но есть большая доля вины и в самом руководстве Республики Молдова. Потому что нас практически выбросили целый народ. Да, малый по численности, но целый народ выбросили на обочину политической жизни. Как мы оказались задействованными в структурах власти Республики Молдова? Ну, к примеру, я приведу два примера. Когда я выступал и назвал, что Гагаузия скорее превратилась в резервацию, чем в автономию, а вы знаете, что на протяжении 8 лет, что я был главой Гагаузии, я продвигал идею, что Гагаузия – это модельный регион для решения приднестровского вопроса. Если вы наладите коммуникацию с Гагаузией, центральной власти, если вы будете уделять достаточное внимание, будете позволять развиваться региону, реализовывать собственные программы, выступать собственными инициативами, то Приднестровье посмотрит, что Гагаузия развивается эффективно, нормально, и не будет возражений для того, чтобы какие-то шаги предпринять для объединения государства. Вот. К сожалению, вот все эти 8 лет прошли, и вместо того, чтобы превратить Гагаузию в модельный регион, превратили в резервацию. И сейчас вот представьте себе, ну, станет ли разговаривать и вести какой-то диалог об объединении страны Приднестровья, глядя на то, что сделано в Гагаузии.